Лютики, зацветут одуванчики, и тут же раскроют свои цветки лютики. Хоть и невелики они у лютиков, но по весне их бывает так много, что порой кажется, что все вокруг залито золотыми красками. И даже в пасмурный день луг выглядит веселым, солнечным. На весеннем лугу вы встретите много разных лютиков. Есть тут и лютик едкий, и лютик жгучий, и лютик ядовитый. Сок у всех лютиков ядовит. Попадет он на кожу, и это место будет сжечь, щипать. В старину лютики часто применяли вместо горчичников. Натрут ими спину больного, и ее начинает щипать, как от горчицы. Вот за что эти веселые цветы получили такое страшное название. Иногда лютики называют еще куриной слепотой. А откуда это название? Дело в том, что куры хорошо видят только при ярком свете. В сумерках они видят плохо и тычутся из стороны в сторону, будто слепые. А потому заранее, еще до наступления вечера, забираются на насест, где и проводят ночь. Очень рано отправляются на покой и наши лютики. Еще задолго до наступления сумерек цветочки их закрываются и наклоняются к земле. Отсюда и пошло название цветов. Куриная слепота. Мол, лютики, как и куры, начинают слепнуть, засыпают, как только зайдет солнце. Листья и стебли лютиков ядовиты. Они опасны для домашних животных. А вот нектар и пыльца этих растений вполне по вкусу многим насекомым. Особенно любят цветы лютиков разные мухи.